И всем здорово, с вами я, Бан Костя, и сегодня мы будем играть в Your Blizzard Adventure, то есть Юба. Раньше я играл в эту игру, да, вот это все, но не совсем, у меня только второй левел, я вообще почти не играл, я только с братом искал, вот, смотрите, у меня стенд D4C, как правильно назвать, не знаю, вот, пора скушать ракаку, я хочу поменять стенд так себе, да. Сейчас скачаю. Оп. Ну да, конечно, пролагивает. Сколько у меня часов? Час! Как я так наиграл? Вообще, я только брата искал в этой игре и все. Там побегали, пособирали что-то и все. Давайте вкачаем стойкость. Это я помню. Стойкость, достойность. Вот, чтобы колоть себе стрелу, надо стойкость или достойность, или вот это все. Короче, сложная штука. Втыкаем. И с каким стендом я буду ходить? Ну. И. О, господи. Я пошел искать ракаки. Так, нафармил ауры. Пора и убивать босса. Бруно Бучелати. Его стенд, как я знаю, такой же, как и мой. О, да. Надо бы найти ракак по-настоящему. Надо вкачать что-нибудь. Да. Виртуальность не нужно. ХП. О, во, прочность. Да, прочность еще. Чтобы стенд не сбивался у меня. Да, давайте пойдемте к нему уже. Ты. Бруно Бучелати. Я уничтожу тебя. Яра. А, не Яра. Ах ты вообще. Поганец, предавший семью. Яра. Тебе конец, чертов Бучелай. Все, хватит, все. Я не могу это терпеть. Сверх. Яра. Ах ты вообще поганец. Нет, я не умру. Нет! Черт возьми, ладно. Как я вышел. Моя решимость оказалась сильнее. Что-то пролагивать слишком. Да, сверхлаги. Я переключусь тогда, когда найду себе еще ракаку. Так, я уже съел ракаку, нашел ракаку одну. Давайте вкачаем достойность. Пролагивает, лаги, но по хрену. Стрела. Ну что, давайте активируем стрелу. Какой же стенд мне выпадет? Надеюсь, хороший. Надеюсь. Ну и... О, господи, ладно, он вроде хороший. Ладно, допустим. Не злись, Костя. Самое главное, не злись, Костя, все. Сейчас какому-то этому Бруно Бучелати я надру сейчас своими огненными руками зада. Да. Ах ты вообще, поганец. Да. Идти. Сквозь лаги и сосны. Идти. Сверхлаги. Я пробурю дыру, чтобы пронзить небеса. Надо прокачать стендик. Какие вообще способности есть в этом стенде? На Т. Сила врагов. Так, и надо вкачать еще Чарактера. Основного меня. Прочность. Чтобы стенд не сбивался, конечно же. И стендик надо прокачать. Сколько там у меня очков есть? Так, на Т скилл. Все-таки, да. Запомни. Сколько? 4 очка умения. 4 очка умения. Они что, не охренели вообще? Ничего, вообще что ли там? С дуба рухнули лучше. Огонь себе прокачаю еще.
Кому-то сейчас конец. Бруно Бучелати. Я иду к тебе. Я отомщу тебя, Бруно Бучелати, ведь с помощью своего стенда я уничтожу тебя. Там какая способность у плаги? Вроде ты. Ой, какая-то вообще нищая способность, но он горит. Тебе конец, понятно? Понятно, Бучелати? Мой стенд уничтожит тебя в клочья. Твой основной стенд, вот этот Стики Фингер, бесполезный против моего, этого своего стенда моего. Ну что ж, пора использовать Круцифайн. Это что за область нафиг? Офигеть. Ой, Бруно Бучелати, ты до сих пор пытаешься драться со мной? Тебе конец. Горишь ты вообще бесполезный. Туда его просто. Пошлите возьмем квест и уничтожим другого чела. О, стрела! Няма-няма. Такой одобряем. Одобряем. Ракака. Ах ты вообще создатель чертов. Ты мне должен теперь ракаку, создателя. Кто-то мне теперь должен ракаку. Понятно, создатель? А если не дашь, то я тебя уничтожу своим стендом. Ну, это вряд ли. Но все равно ракаку отдай, пожалуйста. Давайте добежим быстренько. Так, Джорна, я уничтожил Бучелати. О, господи, не прогрузка. Зачем мне на обычный стул? А поблагодарить там мне. Ладно. Суперскорость. Да, Бучелати, что ты хочешь? Что? Зачем мне зажигалка? Ты мне отдал зажигалку? У меня есть идея, что с ней сделать. Я отнесу ее Джорну. Не будь. Не, я хороший. Я хороший. Да, Джорна. Да. Да, надо зажигалку. Фуга. А с этим челом зачем мне с ним говорить? Я, конечно, за сюжет не очень шарю, потому что оно все на английском. Мне лень переводить. Да. Зачем мне переводить это, а? Если хотите, сами переводите. Ой, про лаги. Сладенькие лаги. Да. Идти к Мисти. О, господи. Без прогрузки и так далеко. Сейчас магия. И я уже добежал до кафе. Да, Миста, привет. Главное, не забыть, что не надо говорить 4. Ха. Ты думаешь, что я тупой? Конечно же, это ответ 4. Подождите, нельзя говорить 4. Ну ладно, отвечу 21. Придется. Да. Я сам идиот вообще. Тикна раньше. А, так он в эти. Дэпит. Ой, упал. Да. О, пицца моцарелла, релла. Да, это ты пел? Пицца моцарелла. Не, я не хочу стиль. Не. 10 тысяч за стиль какой-то. Я не хочу. Спасибо, конечно. Ой, какая вкусная пицца. Магия. Так, я уже на месте. И сколько тут долго ходить вообще? Чё она раньше, да? Чё? МБ, чё? Чё? Я не играю в казик, извини, пожалуйста. Не, я не играю в казик, не. А Бакио позвать в казик сыграть? Мне кажется, это плохая идея, не? Ладно, какой чё? Чё? О, у меня друг позвонил, который я... Кстати, вот мой друг этот Такус. Ну, давайте задейпим, что же, раз на раньше играет, то я-то почему не могу? Каменная маска. Да. А что она делает? Алиса, что делает каменная маска? Понятно. Понятненько. Ну, она бесполезна для меня. Зачем мне сейчас становиться вампиром просто? Бесполезность. Да. Давайте еще раз. Ладно. Ради этого давайте еще раз. Ну, что же выпадет?
Зачем мне эта шляпа цепели? Там вроде цепель должно быть, не? О, тако. О, мой друг заходит. Тако ЛС. Вот пролагивает. Ой, секретвей. Ой, слишком лаги. Ой, секретвей. Ой, секретвей. О, наконец отпустила. Давайте к этому, который такой вообще не фэр. Сходим. Господи, куда я иду? Зато монетка. Ракака. Не бойся, у меня не сердечный приступ. Давайте поговорим с этим Абакио. Нам надо его, что ли, позвать с этим? Позвать подыпать? Чего? Не понимаю. В сюжете вообще нуль. Нулина, господи мой. Да, конечно. Яро. Так, Бучелати, да? Бучелати. Надо. Сколько? Зачем ей 5000? Какая еще такая триш? Ой, прогрузочка вообще. Секретвей. Секретвей. Ладно. Ко мне зашел друг, так что давайте его искать. Но сначала скушаем ракаку. Вкусненькая ракака. О, вот. Смотрите, вот он. Вот друг. Вот он даже. Он с щитами играет, как видите. Его даже не ударить. Ладно, допустим, давайте прокачаем себя и используем стрелу. Потому что я хочу нормальный, хороший стенд. Охренительный стенд. Охренительный стенд. Можно, пожалуйста, стенд? Давайте. 3. Давай, Парагон. Да, я вспомнил. Парагон. Нормальный стенд. Парагон. Нормальный стенд, прошу. Ладно, допустим. Ладно, все. А с вами был я, Банкостя. Нет, не прощай, не бойтесь. Давайте прокачаем, посмотрим, на что способен мой стенд. Но сначала прокачаем прочность, да, чтобы он не сбрасывался. Извините, оговорился. Ой, сколько тут много способностей, о господи. Придется скачать все. Так много вообще надо. Ой, ты куда? А давайте это вкачаем. Это вкачаем. За это ледяных ударов, ну похрену, вкачаем это. Ну тоже нормально. Людик. Криокинец. Ну ладно, допустим. О, катание на льду, это хорошо. О. Хорошее что. Все хорошее вообще. Дальность нравится, шипы вот эти шипы. О господи, что с моим голосом было? Ладно, все. С вами был я, Банкостя. И охренительный мой стенд. Мой друг ой пролагивает. Вот мой друг, который со стендом там далеко. Вот он. Не совсем далеко. Вот я тут. Вот. Я тут. Все. Всем пока. Пока. Нарезочка с убийствами моего друга, который прокачанный, у которого первый престиж. Давайте. Ой, жесткий ПВП. ПВП режим. Какой у него престиж? Ой, жесткий. Яр. Туда просто. Нуба просто. А с вами был Пан Костя. И мой друг 005. Его, как его зовут? Его зовут Таклс. И всем пока. Пока. Скажите пока Таклсу. Он такой вообще. Кстати, подписывайтесь на него. Может, оставлю там где-нибудь его. Давайте. Всем пока. Давай.